Готовились к команде, определяя сильные стороны команды, акцентируя внимание на стандартное положение. Конкретно были ответственные люди, которые работали с теми игроками, которые забили мячи. Почему так произошло? Пока тяжело ответить, почему так произошло. Некоторые моменты в реализации не довели до логического завершения, но в футболе так бывает. При счете 1-0 щедрый реализовый момент. Может быть, все по-другому и складывалось бы. Владимирович, как вы думаете, замены усилили игру и натиск на оборот соперника? Ну, мы пропустили эти быстрые мячи. Понятно, что соперник отошел в оборону, но само по себе, как бы, давление пошло на соперника, и от этого полумоменты потом еще возникали. Сач, он стал пивоавтором первого и довольно неплохо выглядел на флане. На фланге с чем связан его замена? Ну, потому что человек уже нагрузился достаточно, пошел брак. От этого и делали замены. Ну, и команда будет готовиться в штатном режиме к следующему матчу. Да. Напряженные грады равных соперников который находится в нижней части таблицы. Но я думаю, что и команда «Звезда», и мы не должны находиться в нижней части турнирной таблицы. Но так сложилось, что какое-то фатальное невезение, как я смотрю, и «Звезде», и нам, хотя по качеству игры, ваша и наша команда должны быть гораздо выше. Встретились такие два соперника, которые, которым не везет. И, ну, сегодня нам кому-то должно было повезти. Но, наверное, удача нам сегодня больше сопутствовала. Хотя мы много игр сыграли гораздо лучше, ну, проигрывали. Сегодня мы сыграли далеко не лучшую свою игру. Но сегодня удача была на нашей стороне. Задача ставится все-таки на сезон, учитывая то, что происходит в восточном регионе. Ну, задачи такой особой никакой не было. Наша задача была сохранить команду. Мы чисто собирались, собирались на игры. У нас не было такого финансирования, чтобы мы могли где-то расположиться, тренироваться, собирались на игры за два дня. Ну, вот это но перед этой игрой. Руководство нашло возможность дать нам после Комсомольска, Горняка. Всю неделю мы находились вместе, тренировались, готовились. Может, это тоже повлияло на результат.